як на вашу думку сьогодні відіграв Андрій Ярмоленко після його недомагання на тижні? Ну, ви самі бачили, грав 90 хвилин, віддав всі сили, мог забити, не забив. І я бачу, він в роздівалці розстроївся, що дійсно був хороший момент. Ну, нічого страшного, заб'є, заб'є заб слідуще. Наскільки ви оціните високу гру Дениса Гармаша, всі захоплюються його грою після Ліги Чемпіонів. Сьогодні він теж просто ключову роль зіграв у вашій команді. Ну, Денис всегда боец. Важно, что в последних играх действительно он понимает, что нужно играть на команду и нет тех потерь в центре поля, которые были раньше. Это очень важно. А то, что Денис очень высокого уровня игрок, все это знали и все это видят. А Александр Шавковский, каких эпитетов сегодня его гора заслуговывает? Ну, Шавковский, наверное, сегодня выручил команду достаточно много раз. И в первом тайме, и во втором, наверное, мы ему благодарны. И важно всегда в нашей команде, в любой команде, чтобы команда чувствовала уверенность, а ее передает вратарь. Я думаю, Саша сегодня передал свою уверенность защитникам и благодаря всей команде сыграли на ноль.